Называется клавиатура Modecom Volcano Lombardi RGB. Поставляется в достаточно привлекательной коробке красного цвета. На лицевой стороне у нас нарисована сама клавиатура. Указано, что она с RGB подсветкой. На тыльной стороне у нас немного больше информации о характеристиках, о том, что это механическая клавиатура, о том, что свитчи от компании AUTEMU и остальные важные кому-то нет вещи. Также опять же нарисована клавиатура. Внутри этой красивой коробки у нас находится не менее привлекательная коробка для транспортировки. Она также красного цвета, и у нас здесь есть логотип компании. Внутри коробки у нас находится сама клавиатура. Внутри коробки помимо самой клавиатуры также идет такой коннектор для съема кейкапов, для съема клавиш с клавиатуры и инструкция по использованию. Сама клавиатура выполнена в форм-факторе TKL, то есть у нас с правой стороны нет цифрового блока, который еще бухгалтерским называют. Он не нужен для игр, поэтому здесь его решили не устанавливать. Клавиатура очень компактная, как видите, слева, сверху, справа нет никаких дополнительных панелей. Снизу у нас небольшой такой бортик. Из-за этого клавиатура очень компактная. Ее буквально можно взять одной рукой. И на рабочем столе она занимает минимум места. Это механическая клавиатура. То есть внутри у нас находятся механические свитчи. Данная панель у меня на коричневых переключателях AUTEMU. Данные переключатели являются практически полным аналогом Cherry Mix Brown. У них такие же характеристики по силе нажатия, по ходу для активации и деактивации. Это также тактильные переключатели. Сейчас вы можете послушать, как клавиатура звучит. Внутри у нас находятся коричневые переключатели со светодиодом. Он позволяет подсвечивать клавиатуру всеми цветами радуги, 16,8 миллионов цветов. На официальном сайте вы можете скачать программное обеспечение, которое позволяет вам настраивать клавиатуру по всем нужным параметрам. Вы можете переключаться между профилями, настраивать подсветку, яркость подсветки, частоту, выбирать один из нескольких вариантов эффектов. Можно изменить частоту опроса и настроить макроклавиши, если вам это нужно в играх, приложениях или каких-то других задачах. Клавиатура выглядит очень красиво, очень стильно, на ней удобно работать, и если вы переходите с мембраны на механику, то ощущения просто фантастические. Клавиши нажимаются очень приятно, здесь действительно классная подсветка, она настраиваемая, можно, допустим, VSD клавиши выделить, если вы играете в шутеры, или там 1, 2, 3, 4 QR для моба игр. Вы можете настроить себе какие-то дополнительные эффекты. Можно поставить статическую подсветку, как в начале ролика вы могли заметить. При этом клавиатура очень удобно стоит на столе. Сзади там есть резиновые ножки, которые не дают клавиатуре скользить по столу. Она занимает минимум места, и у вас больше пространства получается. Это намного удобнее, и плюс цифровой блок лично я вообще никогда не использую, и то, что его здесь нет, для меня только плюс.